Жаль, что камера не передает этот запах. Короче, вот этот автомобиль, а именно Fiat Punto, не доехал до меня самостоятельно, и пришлось его буксировать. Вот последствия буксировки. По причине наличия вот таких вот посторонних предметов. И вот такой шубы в корзине сцепления. И вот такого отполированного диска сцепления. Буксировал его вот этот вот серый кардинал автомобильного мира. Да, расскажите мне, что Lexus, сила, мощь, там, бла-бла-бла. Однако он еще ни разу не встал со своим конским пробегом и регулярно получает люлей. Хороших таких, добротных. И те, кто ездил со мной, те знают.